Линкос Плющ– препарат для лечения продуктивного влажного кашля с экстрактом листьев плюща, полностью на растительной основе, без сахара и спирта. Многие врачи советуют употреблять препарат в жидкой форме. Почему стоит выбрать именно сироп? Так как они быстрее всасываются, чем твердая лекарственная форма, соответственно, эффект достигается быстрее, а также маскирует неприятный вкус и запах, обволакивает слизистую оболочку дыхательных путей и удобен в применении, особенно для детей. Перед применением необходимо взбалтывать флакон, это обязательно для равномерного распределения активного вещества. Имеется такой удобный мерный стаканчик, который необходим для дозировки препарата. В упаковке, кроме флакона и мерного стакана, идет инструкция по медицинскому применению. Также у нас имеются подстилки от кашля и боли в горле. Подстилки Линкос Плющ имеют приятный медовый вкус, снимает першение, облегчают боль, оказывает противовоспалительное действие. Всем спасибо за внимание, будьте здоровы с Хербион!